Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, 28 січня, о 22.00, відбудеться заключний восьмий тур загального групового етапу Ліги Чемпіонів. Саме у восьмому турі вирішиться все: де буде Манріцький Реал, де буде Лісабонська Бенфіка? І да! Сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться безпосередньо 28 січня, о 22.00. Бенфика легендарного Жозе Мауриньо. У себя дома, в Лиссабоне, на стадионе Долуш, команда примет Манрид Скирал Гарбело. И сегодня я хочу поговорить про Бенфику, про Манрид. Давайте про все по порядку. И распочну я, напевно, с Лиссабонской Бенфики. Команда идет зараз на треть позиции. Третя позиція 45 очок. І, в принципі, по останніх результатах Бенфіка набрала три перемоги підряд до першої, до першої позиції. На дану мить, коли знімається відео, 10 очок. Якщо ми розглядаємо Бенфіку ще як претендента на чемпіонство. А Бенфіка, звісно, команда з великою історією. безпосередньо Чемпіонату. ну... Риуава перемогли и разгромили Эштрелу С рахунком 4-0 Вот и снова на плане матча Диграф Гор и Судаков А то ли Трубин стоял на 0 Ой, вот. Но Бенфика разгромила своего оппонента Ну еще мы берем Лигу Чемпионовскую арену Команда проиграла Ювентусу Не могу сказать, что Бенфика Была герой за Ювентус в принципе, ведь по статистике, перестреляла Ювентус, и пенальти не удалось реализовать. Но, ворота Анатолия Турбина пробил Тирами Маккенни. Ювентус перемиг Лиссабонскую команду 2-0. Хотя, я еще раз повторюсь, там был ревный матч. Просто Ювентус свои моменты реализовал, Бенфики да с реализацией не почувствовал. Но это, конечно, проблема уже Бенфики, а не Ювентус. Ювентус свои моменты реализовал. Пример. Но, в принципе, если брать саму футбольную игру, то Бенфика и не програла по игре в футбол, но проиграла по рахунку. Ну, а главное в футболе это, конечно, еще результат, не статистика. Да, Бенфика, наверное, была краще чем Ивентус. Ну, результат в футболе это не главное. ну тем не у Бенфики это был этот кризис, но в Лиге Чемпионов Новося Якс і и всі все две перемоги, они дают Бенфики еще шанс. на то щоб потрапити в 24 команды, разумеется, что тут вже уже вже уже і, в принципе для Бенфики перемогу. матч против мадридского Реала потребно примагновить ничья бенфик кузыча начну на что а монритский реал на друге позиции команда надавила на барселону барселона яка споткнулся и эту подножку подставил инши реал только не манрит реал соседа подставил подножку барселоне и это вот, и причину монритский до одного очка татаре вскоротил Конечно, в этом плане Реал всегда так, э, ну, в какой-то может степени и, э, э, как говорится, по-братски, да, э, Мадридскому Реалу, да и Дупомих. Теперь уже отрыв складает в одно очко, и Монрецкий Реал исправде имеет все шансы на чемпионство в этом сезоне. Но заодно Барселона дуже вполне выглядает. Хоча, хоча, бачим еще, ви навіть по різниці забытых и пропущенных Манридский Реал також. Десь уже Барселона не догоняет. Плюс 28, Барселона плюс 35. Не здається, что цей відрив был намного большим. Зараз у Манридского Реала э, справді выровнялась різниця забытых и пропущенных. А Реал наколотил 6 ворота Монако, а Леванто обиграл и, в принципе, зараз перебило Мадридського Реала непогані результати. результата. Усвели Реал по сути такой же конкуренты, да, там еще Так огрызался вся команда на третьей позиции, заросла лиги была, но мы, ну, перомогли Вот. Да, не против, не, да. Ой, друзья, это не против АВЕДА, а против Револиканта. Это писал Бенфика. Говорю, что Кузар белого зарастал уголовным тренером Мадридского реала Нем то меньше тактики небито говорят а, а більше такой больше знаете такая семейная атмосфера зараз в самом футбольном клубе Monreidского реал Ну и конечно результаты также и результаты також зараз покращаются Реал. Ну тут можно в принципе сказать что микроклимат зараз в команде налаживается конфликтов в команде нет все довольны справдира тренер с большим, знаете, таким сердцем, если так можно сказать, справа демонстрирует прекрасные взаимоотношения с футболистами Мадридского Реала. А, про задачи. Ну, Мадридский Реал свою задачу на высотке в 95 уже команда сделала. Ну, разумеется, что на все 100 она уже квалифицировалась, как минимум, 24. Это 100%. И упасть ниже восьмой сходинки, но это надо, конечно, постараться. Мадридскому Реалу достаточно тут не проиграть, Достаточно не проиграть. А, вот. Команда на третьей сходинке, за гальной таблицы. И у Мадридского Реала в Лиге Чемпионов все в порядке. По у них плюс 11. Еще такой же очень важный, вот он еще может может просто рядковой это без преувеличения скажу тут резны забытых-то пропущенных в такой плотной таблице может сыграть для кого-то роковую роль но для кого-то счастлив. но Бенфики пока еще не до счастья команда на 29 позиции команда пока еще пролетает по Лиги Чемпионов 6 очков у команды минус 4 но это не значит, что команда уже пролетела у Лиссабонской Бенфики есть шанс. Есть шанс. Я вам хочу сказать что еще дуже непоганый шанс. Но для этого нужно только перемагати. И команда же... Жизема... Мает отнестись в атаку. Как бы это еще странно не прозвучало. Ну да. Команда же Мауриньо... Должна просто нестись в атаку. Тому ну, я думаю, що Бенфика спробує как-то надавить на Мадрид. Ну Ну и как знаєте, рідні Стіни мають десь допомогти. А до речі. У минулому сезоні майже Барселона обіграла этот легендарний матч 4-5, коли Барселона таки перестреляла та Бенфіка дуже здорово виглядала против Барселони. За да, туда приезжаем Мадридский Реал в статус звезд Мадридского Реала. Это, конечно, команда с футболистами высочайшего класса. Там один футболист просто высочайшего класса. Там каждый футболист Мадридского Реала футболисты высочайшего класса и что-то на ведь казаты, да? Клиан Бапе, Винисиус Джуниор, Джуд Беллингем, ну, Друзья, ну, Родриго, Абраим Диас, той так и футболист, который не реализовал до пенальти. Футболист просто потрясающий. И все футболисты они могут просто в какой-то момент э -э, разобраться и забить там какой-то гол. Тому Бенфики тут, конечно, не до шуток. Да, в Минфике есть и потрясающие футболисты, и один из таких прекрасных футболистов это Георгий Судаков, но а зачем еще Бенфики будет, конечно, немножко попадаться. Но у Георгия Судакова, конечно же, соперник по позиции в лице Джута Беллингема. Это просто невероятное испытание для Георгия Судакова. Вот. А Бенфики путырно выигрывает центр поля в Вот. Ну что я очікую, друзі? Ну, до речі, да, да хотів сказати. Мадридский Реал вважать фаворитом. 57% вважать промежа Мадрид, 22 нічя. 20... Фика 20... Ну, 20... 20... 20... Ну, Мадридский Реал фаворит. Ну, ми це і так знаємо. Да, Мадридский Реал фаворит. Ну, до да речі, по... до да речі, потери. Слава Богу, немає. Мудрец Реала они есть. Это Александр Арнольд долго уже на травме. Менди, Мильтон, Рюдингер. Есть уже будет проблема с центральной зоной. Это, дорогие, шанс для меня. Еще много сейчас защитников на травме. Тому э, и справді это сейчас уязвимое место. Звучит еще в обороне Мудрец У Бенфики будет шанс. Я думаю, еще этих шансов э, Напевно, будет на багато, як не так-то прям богато, но как ни крути. И, короче, Мадридский Реал мне зараз дуже сподобався в последнем матч против Вильяреала. Мадридский Реал просто идеально, я вам хочу сказать, сыграл в защите. Навед, на последних хвылах Реал на витолками атаку не мог провести. Как здорово футболисты Мадридского Реала просто перегрызли. Абсолютно просто перегрызли. Центр поля. Вильярреал толками не мог выйти, они там просто перекатывали мяч на своей не поле, но какой-то момент создать белевый ритм Ридского Реала там не вдавалось. Просто один удар в стир Вильярреал нанес в том матче. Для Бенфики много шансов тут не будет. Поэтому каждый шанс по три назначения реализовывать. Ну и Бенфика, скажем говоря, команда Жезе Муринья, эти команды прям не та команда не Манчестер Сити, не Ливерпуль. Это не та команда, которая тотально владеет мячом. Это команда контратакующая. Если заголить, честно думаю, еще, зажжет, еще на ведь чем-то еще в на промокат, они все равно отдадут мяч Мадридскому Реалу. Все равно думаю, что Володине тут выиграет Мадрид. Мадридский Реал будет доминуваты на футбольном поле, но Бенфика будет шукать свой шанс на контратаке. Контратаки, контратаки Я думаю, будуть. Бінфікі за варіньо підготує своїх підопечних до бою життя. Тому що для Бінфіки це матч життя. Команда має ще шанс. Він, скажімо так, невисокий. Навіть якщо Бінфіка переможе. Навіть це ще навіть не гарантує їм виход. Тому що подивіться, скільки команд ще претендують. Тому даже если Бенфики и победит, не ведь всего может не выстоять или сабонцем. Сочетать потребно, чтобы если так складывалось, на короче Лиссабонской команды. Команда потрясающая, зимой и летом. Я бы хотел конечно, чтобы они попали. Но все будет заложено для сабона. Все команды сильнее. Все заслуживают играть в Лиге чемпионов. Но кто-то все-таки пролетит. А кто-то попадет. Буду будет вирішуватися в середу. Бетлики втрачать звичайно, ничего. Потребно идти в Абанк. думаю, план будет такой у Бенфики. Традиционный. Это больше контратаковать. Если рахунок будет ничейным, где-то на концовку 15-20 минут Бенфика может пойти в банк Но думаю, что план будет такой, как контратаки. Ловить Мадридский Реал на контратаках, огрызаться, больше терпеть. Играть без бича, но это стиль Жаза Маурини. Думаю, еще голова будет не богато. Прагматизма будет уже богатого, бог ну и Мадридскому Реалу прям нестись в атаку и наразиться на свои контратаки, потому что ничья, теоретично, Мадридскому Реалу також будет на руку. Главное, не проиграть. Там и разница это уже хороший. у Реала, тому ничья. На высотке 99 гарантует уже висимку, ну и, короче, для Мадридского Реала. Ну, думаю, что будет бы от прагматизма, ну, ввиду и привык, знаете... Mm -hmm. ну, все-таки Мадридскому Реалу. Но ну, все-таки, друзья, видите, как кусаться и бороться это будет, но класс все-таки Мадридского Реала все-таки должен выходить тут на первый план. Думаю, минимальная промога Мадрида с минимальным рахунком 1-0. Всем привет, пишите свои думки в комментариях. Дякую вам за увагу. Будьте счастливы. Пока.